Не знаю, может быть, байтрил купить, как все рекомендуют там в интернете. Ну, блин, на пенсию дофига не купишь. Купил вроде их. Блин, по 450 рублей взял пятидневных. Сумасшедшие какие-то деньги. Комбикорм взял. Вот. Пенсию потратил, короче, всю. А лекарства байтрил посмотрел 2 с лишним тысячи банка. На байтрил уже нету. Денег нету. Все растратил. Бочки купил для комбикорма 30 штук. Все, что откладывал, все потратил. Ну ничего, дай бог выпутаемся.